Привет всем любителям настраивать свой автомобиль самостоятельно. На связи Андрей. Извиняйте, что давно ничего не выкладывал. Было просто очень мало времени на это хобби. А когда было, все время тратил на изучение и практику настройки подвески. А процесс этот долгий, нудный, но мы к этому вернемся. Как вы знаете, настройка автомобиля достаточно важный момент, потому как именно она подготавливает автомобиль именно под вас. Если для вас настроен автомобиль, сядет кто-то другой, то вероятнее всего ему эта настройка не подойдет, потому как стиль вождения может быть другой или другие предпочтения. Кому-то нравится более агрессивная машина, кому-то более податливая. Поэтому, по моему мнению, нету одной универсальной для всех настройки. Но это справедливо только когда пилотирование достаточно высокого уровня, что в моем случае не так, но очень хочется понять, как же будет чувствовать и вести себя машина, которая настроена по оптимальным показателям лично для меня и под мой стиль вождения. Поэтому сегодня вашему вниманию предложу настройку подвески и амортизаторов в частности, используя программу Motec. Без этой программы настроить ее крайне сложно. Итак, сначала пройдемся немного по теории, а потом попробуем это на практике. Сегодня работать будем с двумя вкладками. Это механическое сцепление и амортизаторы. Высота машины, которую мы выставляем во вкладке аэродинамика, тоже имеет значение. Но в данной ситуации я возьму просто агрессивный сетап. Напомню только одно. Ниже машина, больше прижимной силы, меньше хода подвески. Но слишком низкая может наоборот уменьшить прижимную силу, поэтому это нужно подбирать. Давайте еще раз вспомним, что такое жесткость управления подвески. Это жесткость, или попроще говоря, сила сопротивления на сжатие амортизатора и пружины. То есть чем больше это значение, тем большее усилие нужно приложить для сжатия амортизатора с пружиной до отбойника. Жесткость ограничения хода подвески – это жесткость нашего отбойника. Слишком мягкий, представим себе губку, значит не будет оказываться никакого усилия. По факту мы просто продлеваем длину хода амортизатора до кузова. Слишком жесткие, то это фактически сразу уже удар по кузову. Диапазон ограничителя хода подвески – это длина, которую пройдет аморт до отбоя. Окей, тут мы знания освежили, поэтому теперь немного вспомним про амортизаторы. Амортизаторы являются важной частью подвески, которая выполняет две основные функции. Первое – это способность подвески обеспечивать контакт шин с трассой. И второе – обеспечивает достаточное сопротивление для поддержания отзывчивости автомобиля. Мягкий амортизатор – это лучший контакт с дорогой, так как колесо будет полностью повторять рельеф трассы, но при этом не сможет быстро реагировать на действия пилота, а именно штурвала пилота, поскольку этап перераспределения веса будет отнимать какое-то время, прежде чем на колесо перейдет достаточный вес. И наоборот, жесткий амортизатор – это более нервное поведение на кочках и поребриках, но более быстрый отклик на руль. Получается, что настраивая подвеску, мы ищем компромисс между сцеплением с трассой и скоростью реакции автомобиля на руль, а также поддержанием механического и аэродинамического баланса нашей машины. А это, конечно, искусство, которому нужно учиться и много чего понимать. Итак, перед нами гистограмма амортизаторов, которая показывает, какой процент круга каждый амортизатор двигался с определенной скоростью и в каком направлении, то есть сжатие или разжатие. На экране мы видим 4 гистограммы, то есть по одной на каждое колесо. Сверху переднее, снизу заднее. Если поделить одну гистограмму в вертикальной линии пополам, то слева это разжатие, там отскок, ребаунд, а справа это будет сжатие или бамп. Для начала нам нужно правильно настроить оси, поскольку немаловажным фактором здесь является выбор значений, или лучше сказать градация по оси скорости, то есть по оси X. По некоторым источникам границы оси должны быть от минус 100 до плюс 100. Дальше нужно выставить границы медленных скоростей амортизаторов, то есть серую область. Я уже говорил в прошлом видео, что медленные скорости – это то, на что влияет непосредственно сам водитель, то есть разгоны, торможения, повороты. Выставляем минус 25, плюс 25. Все, что выходит за эти рамки, то есть от минус 100 до минус 25 и от
плюс 25 до 100, это область высоких скоростей, на которые мы не особо влияем, с учетом точно такого же прохождения круга. То есть также проходим по ребрике и попадаем на те же самые неровности, поскольку это отработка амортизаторами неровностей трассы. Чем быстрее ваша скорость и чем более высокая прижимная сила создается, тем больше влияния оказывается на диапазон высоких скоростей. Для того, чтобы выставить значение для осей в программе Matec, нужно нажать правой кнопкой мыши и выбрать Properties или нажать F5. Собственно, значения, какие нужно поменять или проверить, сейчас вы видите на экране. Выделенные цифры сверху отображают скорость амортизаторов при сжатии и разжатии, а также процент времени, в течение которого он находился в диапазоне медленных или высоких скоростей. Для уточнения, скоростей амортизатора, а не машины. И эти цифры намного важнее, чем так называемая форма колокола, этой гистограммы. Эта гистограмма чувствительна к движению подвески, поэтому все, что заставляет машину двигаться, имеет значение, будь то давление в шинах, траектория или какой-то инцидент на трассе. Маленькое давление шин – это еще один резиновый демпфер. Аэродинамика также оказывает воздействие. С большей прижимной силой пружины будут жестче, следовательно, любая деформация, к примеру, наезд на поребрик, будет усиливать влияние на работу амортизатора. Следующее правило применимо к передним амортизаторам. В медленных поворотах они больше времени проводят в медленном сжатии, а на скоростных меньше. Секция с высокими поребриками или несколькими поребриками может уменьшить время пребывания амортизаторов в медленном сжатии, что логично, ведь это работа подвески хай-сектора, на которую пилот не особо влияет. В скоростных поворотах и на жестких поребриках, когда внутри поребрика еще есть так называемые мини-полицейские, амортизаторы, как правило, проводят больше времени в диапазоне высоких скоростей. Что по задним? По сравнению с передними, задние это немножко противоположные. Когда передняя ось сжимается на торможении, задняя разжимается. Но это логично и понятно. По своему опыту и своим наблюдениям могу сказать, что жесткая подвеска сзади дает много избыточной поворачиваемости на выходе. То есть машина достаточно резко ведет себя при разгоне. Или, скажем так, на выходе из поворота. Так к чему я это все? Нам нужно как-то оптимизировать наше механическое сцепление и минимизировать разного рода вариации нагрузки. По одним источникам мы должны сделать разжатие почти в 2 раза выше, чем сжатие для гонок GT. А для раллийных, наоборот, разжатие должно быть мягче, чем сжатие. Но не в 2 раза, конечно. По другим источникам сжатие и разжатие должно быть плюс-минус одинаковым. Я нарисовал график самого оптимального распределения. Не самый красивый, но зато сам нарисовал. Это график оптимального распределения быстрого и медленного сжатия-разжатия в процентном соотношении. Из этого творения видно, что на медленную скорость работы амортизаторов должно приходиться по 34% на отбой и сжатие и по 16% на быструю, то есть хай-сектор. Это те самые циферки вверху гистограммы с процентами. Этому распределению я придерживаюсь как для передней, так и для задней оси. К тому же важным показателем здесь является пик нашей гистограммы, то есть ось Y. Пик должен приходиться на значение 10-12. Это важно. Необходимо также учитывать ухабистость трассы. Чем она выше, тем больше мы должны склонить наши амортизаторы в сторону быстрого сжатия или отбоя хай-сектора и сделать нашу подвеску помягче. Если мы будем уменьшать значение медленного сжатия-разжатия, то есть само число в игре уменьшать, это будет снижать процент в секции low. То есть будет делать гистограмму более горизонтальной. Но скорее всего увеличит время, проведенное в диапазоне высоких скоростей. Либо в сжатии, либо в разжатии, либо в обоих случаях. С
другой стороны, когда мы увеличиваем значение в low диапазоне, мы поднимаем нулевую колонку и делаем нашу гистограмму более узкой. Ну, как будто бы сжимаем с боков. А теперь плавно переходим к практике. Вы еще тут? Ребят, если да, значит вам действительно интересно, что в итоге получилось. Перед тем, как мы начнем смотреть, как я настраивал машину, хотел бы еще раз напомнить, что я далеко не специалист в этом деле. Я только учусь, пытаюсь разобраться. Поэтому возможны ошибки и все остальное. Если аргументированно обоснуете в комментариях, буду только признателен, и всем нам будет это полезно почитать и послушать. Итак, Макларен, Сузука, 12 часов дня, хорошая погода. Вот так выглядит гистограмма с агрессивными настройками. У вас она может выглядеть по-другому. Первое, что бросилось мне в глаза, это крайне плоская гистограмма задней оси. И посмотрите на перераспределение в процентном соотношении. Но и перед оказался очень высоким. Поэтому я решил воспользоваться теорией о том, что разжатие должно быть жестче, чем сжатие. Итак, сверху у нас будет отображаться, что было до изменений, как бы прошлая версия, а снизу новое с изменениями. А вот и результат. Я уменьшил сжатие быстрое и медленное, просто за основу взяв что-то большее, чем 10 и в 2 раза выше сжатия. Спереди у нас упало максимальное значение с 14 до 12, что есть хорошо, но возросли показатели low сектора и упали high сектора. Средняя скорость осталась приблизительно та же, в районе 20. Сзади получилось увеличить центральную зону до 8, но по процентам пока все очень плохо. Поэтому, естественно, продолжаем. Я решил увеличить ход подвески до 10, надеясь на то, что будет больше сцепы спереди и настройка будет проходить более плавнее. Изменив только этот показатель, я понизил значение по оси Y с 12 до 11. И процент сжатия-разжатия поменялся местами для левого колеса. А для правого просто уменьшился low сектор и увеличился high. Без комментариев. Сзади хотел выправить бамп, поэтому увеличил ход сжатия, то есть бамп, собственно, да, и сильно уменьшил разжатие, ребаунд. Получил обратную ситуацию по перераспределению. Видать, слишком сильно крутанул. Глядя на проценты бампа low сектора, хотел его немного уменьшить, поэтому следующим шагом это, собственно, и сделал. Вот только не особо ожидал такого сильного падения. Все это время старался ехать в том же темпе и в том же стиле, но скилл пока не позволяет сделать это в точности до 10. Поэтому поиграем дальше. Сзади, после неудачных опытов, решил добавить ребаунда везде. И получил более благоприятную картину, что, в общем-то, не может не радовать. 35% ребаунда я посчитал многовато, поэтому решил уменьшить медленный ребаунд и чуть добавить в хай-сектор. Результат порадовал. Слева хай-сектор практически то, что нужно, а вот справа картина расстроила. Но пока стараюсь больше внимания уделить левому колесу, сектору. Сзади изучает ситуацию 31,7%, это, конечно, маловато. Поэтому решаю чуть добавить high rebound, как мне тогда казалось, что чуть. Но я снова получил перебор в этом секторе, плюс отвратительные значения в bump high level. Будем исправлять нежнее. В целом картина справа уже приятная, но все-таки решил немного уменьшить медленный ребаунд и добавил быстрого. Справа сработало, слева нет. От всего этого плавно начало подгорать. Это, судя по всему, кривизна рук и ног. Значит, придется подбирать какие-то значения под эту собственную кривизну. Сзади 28,4. Никуда не годится. Поэтому решил добавить бампа.
Эта настройка отыграла как нужно, значения вполне себе плюс-минус подходящие. Как видно, многовато low ребаунда, поэтому я решил попробовать и просто добавил быстрого ребаунда. А получил уменьшение этого быстрого ребаунда и увеличение low бампа. Да как это, черт возьми, работает? Почему вырос вообще low bump? Аргументов ноль, что слева, что справа, все совсем неожидаемо. Есть подозрение, что эта теория с более жестким в 2 раза разжатием не работает. Или я чего-то не знаю, что очень возможно. Сзади ничего не менял, и практически все то же самое осталось. Очень хочется сказать, что нужно для начала научиться кататься как по шаблону. Возможно, и перед так плясать не будет. Я пока не знаю объяснения. Слева, глядя на секцию хайбампа, решил туда подкинуть и слегка убрать медленное сжатие. Справа добавляю хайбампа и уменьшаю хайребаунд. И получаю, пожалуй, лучшее, что было. Ковырялся долго и, если честно, просто уже надоело. Поэтому решил оставить как есть. Сзади решил добавить медленного ребаунда, то есть разжатия, но особо лучше не сделал. Дальше хочу проверить, как влияют настройки из секции механическое сцепление. Но перед этим хочу сказать, что поведение машины относительно агрессивных настроек поменялось. И оно мне нравится больше. Но сказать, что это прям сказка, я тоже не могу. Но свой более подробный вердикт я расскажу в конце. Что хотел бы сказать до начала изменений. Увеличивая жесткость подвески, мы поднимаем нашу среднюю часть, по факту пик. Увеличивая жесткость демпфера, мы сжимаем гистограмму с боков, то есть уменьшаем high сектора, увеличиваем low. Увеличивая диапазон хода подвески, мы наоборот расплющиваем нашу гистограмму. То есть уменьшаем low и как бы добавляем в high сектора. Добавив жесткости демпферу, мы уменьшили high сектор и добавили low. Высота при этом не изменилась. Сзади ничего не менялось, но, как видно, центр подрос, что, в общем-то, логично, ведь у нас жесткий кузов, и колебания переда будут также влиять и на заднюю часть. Дальше изменяю ход подвески. Увеличив его, уменьшил высоту по оси Y. Увеличилась скорость с 26 до 29. И по каким-то причинам возрос процент в секторе High Bump. Тут, скажем так, я ругаюсь и запикиваю все это, потому что не особо понимаю, почему, но понимаю, что я, видимо, что-то делаю не так или чего-то не понимаю. Говорю про это очередной раз, потому что и это наболевшее. Теперь посмотрим, что будет происходить с задней осью при тех же самых изменениях. Если увеличить жесткость демпфера сзади, мы получаем тот же эффект. Поднятие процентов в медленном секторе за счет уменьшения их в high секторе. Плюс уменьшение средней скорости подвески с 30 до 27. Дальше. Уменьшив диапазон хода подвески, я получил увеличение low сектора. Хотя ожидалось немного другое. Ребята, честно, я мудохался с этим каждый раз, когда появлялось время. На протяжении минимум месяца. Я перечитал, пересмотрел, что находил, и так и не понял и не осознал до конца, почему у меня появляются вот эти вот артефакты. Когда ты ждешь одного, а в результате получаешь совсем другое. То ли все-таки я езжу по-другому каждый раз, то ли где-то один параметр на каком-то пределе, поэтому он цепляет за себя какой-то другой. Я не могу сейчас ответить на этот вопрос. Я обещал записать это видео.
Я записал, я постарался поделиться теорией, которую я получил, и практикой, которая у меня получилась. Но она там не самая лучшая. И я хотел бы передать, наверное, все мои страдания от этого. Было сделано более, наверное, 50-60 каких-то комбинаций вот этого всего. Но там вообще боль, поэтому про это не будем. Итак, к результатам и ощущениям. Машина поехала лучше, стабильнее, чем с агрессивными настройками. То есть в целом результат есть, и он положительный. Но лучшее время я поставил на 4 настройке. Эта тема очень сложная и требует определенных знаний, которых у меня на данный момент, к сожалению, нет. И опыта вождения такого нет. Поэтому мой вывод: чуть подстроить настройки подвески имеет смысл. Но стараться добиваться каких-то точных, идеальных значений я в этом смысла не вижу. Если вы не супер, конечно, стабильный гонщик. Вот я как поднаберу стабильности и знаний, я обязательно этим поделюсь. Ведь канал именно про это. Скажем так, он про путь не особо молодого новичка. Всему, что я узнаю, что работает и полезно, я делюсь этим с вами. Кто-то из вас новичок, кто-то нет, кому-то просто интересно. Поэтому я буду продолжать в том же духе. И в самом конце. Спасибо вам всем за просмотр, подписку и комменты. Желаю вам успехов в симрейсинге, добра и берегите себя. До новых встреч!